Ну вот, сентябрь продолжается. Опять мы приехали с Томей с Ивановичем. Сегодня какой у нас 27-й, по-моему, что ли. Камеру с собой не брал. Так вот, думаю, по чуть-чуть покидаем время. Сколько сейчас? 4 уже, наверное. Вот, нахерачили. Уже его почистили. Сейчас его промоем хорошо. Ну и что, как обычно. Пару дней посолится, потом повешаем. Ну и, конечно, в коптилочку вон. Вот так вот.